Открытый огонь может вызвать пожар, а паровой камин наиболее безопасный из максимально безопасных и экологичных материалов. Даже если его перевернуть, пожара не случится. Добрый день, меня зовут Томашова Дарья, я директор компании «Сибирский завод». Наша компания вот уже более 15 лет на российском рынке, а последние 9 лет мы открыты как одно юрлицо «Сибирский завод». Мы производим разные типы каминов, а паровой камин наиболее безопасный и самый простой в установке. Мы хотим, чтобы наш роскошный паровой камин был доступен всем и не было волнений, если у вас есть дети и домашние животные. Подписывайтесь на канал, а мы идем дальше. В случае с традиционным камином открытый огонь может вызвать пожар. Паровой камин абсолютно безопасен. Поверхность парового камина не нагревается. Обжечься невозможно. Наши паровые камины изготавливаются из максимально безопасных и экологичных материалов. Паровым камином очень легко управлять. Вы можете настраивать высоту пламени, подсветку и звучание. Паровой камин – это очень надежная и удобная конструкция. Даже если его перевернуть, пожара не случится. Паровой камин максимально безопасен. Это настоящее спасение для тех, кто переживает за своих детей и животных. Вы можете быть абсолютно спокойными. Наш отдел качества все проверил. Подписывайтесь на наш канал. Ссылка в описании для заказа парового камина под этим видео.